Самое сложное в ремонте – не ремонт. Самое сложное – это совсем не укладка плитки и не покраска стен. Самое сложное – сделать так, чтобы десятки процессов работали одновременно. Материалы приехали вовремя, мастер вышел в свой день, работы не мешали друг другу. Когда нет организации, работы начинают затягиваться. Поэтому в Stроерс мы заранее выстраиваем весь процесс и составляем графики работ. Именно это позволяет соблюдать сроки и избежать лишних затрат. Подпишись и отправь тому, кто надумал делать ремонт.